вам лет? 33 Расскажите нам, что произошло Я не хочу об этом говорить На что вы в милиции находитесь? Я не хочу об этом говорить На ну, камеру Какое-то правонарушение совершили, преступление было. Я не хочу говорить это на камеру Вы местные жители. Я не хочу ничего говорить на камеру Я больше ничего не скажу Извините 6 декабря около 16 часов вечера на спецлинию 102 поступил сигнал, после чего следственной оперативной группой центрального райдела был осуществлен выезд на место происшествия. Как оказалось, было совершено разбойное нападение с применением холодного оружия, то есть ножа. Потерпевшая указывала, что нападающий, угрожая ножом, выдвинул требования и завладел ее имуществом а именно мобильным телефоном, двумя кольцами и серьгами. После чего данный факт был задокументирован и начались проводиться оперативно-расстные мероприятия по установлению нападавшего. Через несколько дней в ходе проведения оперативно-расстных мероприятий сотрудниками уголовного розыска центрального а также управления уголовного розыска, нападавший был установлен и задержан. Им оказался местный житель, который ранее уже привлекался неоднократно за имущественное преступление. В данный момент уже установлена его причастность также к совершению грабежа и ряда краж на территории центрального района и города Николаева.